Привет, ребят! Сегодня я буду показывать мои покупки за для... покупки за январь. Первое, что я носила в январе, это моя, может вы ее уже увидели в Инстаграме, это такая розовая кофточка. Не знаю, она мне нравится. Она такая розовенькая. она блестящая, на не серые доски. Вот так вот. Не знаю. Она удобная, легкая и что хорошего не три четверти вот так так второе что купила за нее так вот второе что я купила за январь это шорты которые сейчас на мне они такие оранжевые даже не розовые вот такие Вот так они такие темные темные какой-то не знаю короче, прикольно, мне нравится. Так. Третье, что я купила, это, это такая зеленая курточка. Она такая, в принципе, короткая. Она мне нравится. Я в ней еще не фоткалась, но как бы скоро уже собираюсь. Как бы мне Камес некуда найдете. Четвертая, что это носила на это розовая кофточка. Что меня потянуло на розовая кофточка покупала. Все розовая вид. Такая кофта. это такая кофточка. Она вообще в сетку идет. Она идет в сетку, как вы видите. Она такая тонкая, большая. Даже слишком большая, не знаю. Мне она нравится. Я носила ее под юбку. Под все Но пока у меня не фоткать. Так что так. Мне нравится. Четвертое, что я купила. У меня был бить. У меня был коричневый вязаный, вязанный Вязанный была коричневая вязаная кофта, поэтому под нее купил Она была с открытой горкой, поэтому под нее купила шарфы. А -а -а. Вот она. Она надевается так. Тесточку, если видите. Вам, наверное, не очень видно. Вот так. Тушу. так что в этом году я начала пятое а, что купила это это мои сережки О, наверное, плохо видно я сейчас в них видите это как две ракетки и шарик мне нравятся они очень красивые так что вот это последнее что я хотела вам показать так что пока, ребят. До новых встреч. Желаю всем вам хорошего настроения, всего самого хорошего настроения, всего самого ну, наилучшего. Так что пока.